Всем доброе воскресное утро. Я встала в 10, время 11:30, все остальные спят. Я себе уже кофе налила, блинчики вчерашние. Сейчас Даша по-любому съест этот пряничный домик. Сегодня по планам Славка будет реставрировать камин, а мне нужно доклеить обои над гарнитуром кухонным. Видите, там не поклеено вон там. И дошить юбку я не дошила. Мучилась с юбкой в пятницу весь вечер. Не сходится волан с юбкой. Хотя мне девочка делала размер, замеры. Сейчас я Славка всадник, мы померяем. Похоже, волан заборить не придется, как я думала. Походу будет вровень с юбкой. Ну, сегодня надо дошить юбку обязательно и начать уже шить кофточку. Блузочку Даша получше, ночью только кашляет. Днем нормальная. Вот, ночью очень сильно дохает. Я так думаю, эту неделю она все опять будет дома. А в понедельник выйдет в сад, и во вторник у них уже утренник. То есть она прогенералит утренник, и на следующий день будет утренник. Вся группа свалилась, никто, походу, в группу вообще не ходит. Там 4 человека, что ли, всего было. Вот так вот. Буду завтракать в гордом одиночестве в 11:30 дня. Так что я сейчас хочу позавтракать и делать. По-моему, мне еще надо все отмыть. Вот так. Всем, кто завтракает, всем приятного аппетита. Время 12, мы встали. Даша очень хочет, чтобы мы все втроем слопали этот домик. Что, начинаем с трубы? Нет? С крыши? С трубы? Ну давай, ладно. Слав, держи дом. Вот, держи, ешь. Ломай давай на троих. Никак, что ли? Вчера не склеилась, а сейчас... Не рвется. О, ты мне больше? О, спасибо. Какой вкусный. Да, Дашуль? Имбирный. Реально вкусный. Честно, тонкое, вкусное. Мягкий. Икея. Да, Дашуль? Посмотрел на Озоне, сколько имбирные пряники стоят. Такие же, икеевские, 1500. 300 рублей. Угу. Можно крышу ломать? Ломай. Для всех. Оба-на! Я, пожалуй, с вами чай попью. Слава начал реставрировать камин. Ломает все нафиг. Я тут договор переделываю. И параллельно еще шью. Оставь так лучше даже. Ага. Я дошила юбку. Там она отошла внизу. Ты сможешь не танцевать? Потанцуй, как вы там танцевать будете? Дальше. Что еще? Я снимаю. Ой-ой-ой. Покороче надо сделать, да? Даша, покороче тебе сделать, да? Наступает она на нее. Даш, так порвешь сейчас.
Она у нее еще с пуза упала вон. Надо ее на подтяжку, что ли, сделать? Как сарафанчик вот так вот. Да, русские народы получится. Все, давай кушать. А у нее с пуза вон просто слезла. Ну, это мягкое. Просил Славика купить этот веночек. Хочу вот сюда наверх сделать. Вот такие шарики у меня есть изумрудные, они более-менее подходят под стулья. Потом еще где-нибудь подкуплю. Вот. Наверное, будет золото. Да, золото зеленым огонь будет. Сейчас сделаем. Так как он будет висеть, весь акцент должен быть снизу. Сейчас я распрямлю веточки. И потом уже будем делать. Сейчас еще гирлянду принесу. Вот оказывается, сколько у меня синих оттенков. Я не хочу, честно говоря, клеить. Я хочу их просто повесить. Вот все, что у меня, оказывается, есть. Я даже не знала. Пока я бегала, Даша меня тут уже нарядила. Да. Но не забываем, что у нас акцент должен быть сбоку и снизу. Я буду делать акцент сверху, потом переверну, он получится как бы снизу. Сама не знаю, сейчас будет по пути все. Такое я сделала штуковину. Сейчас повесим. Я покажу. Пока на руке не видно. Не надо, вот. Что? Сейчас я распутаю. Даша нравится, она прям прыгает. Сделать-то я сделала, теперь Славик повесить не может. Даша, уйди. Даша, уйди, я распутаю еще 10 раз. Уйди. Повесить надо как-то. Я распутать. Кривовато. Потом подровняй. Мне нравится. А тебе нравится? Можно подровнять же, она катается. О, да, все. Сейчас я эти бусы еще повешу, если они нормально будут смотреться. Кого? Бусы не надо? Какие бусы? Наверное, лишний будет. Да, лишний будет. Прикольно. Свет включи. Ой. Ну, если сейчас... Выключи. Мало, да? Ну, пойдет. О, вот так вообще круто. Все, я уже сделал. Я сейчас засохну. Спасибо, Слав. Все. Начали делать, не доделали, кирпичики закончились. Опять надо ехать в Леруа. Вот так вот. А то потом красота будет. Ладно, буду с вами прощаться. Всем пока-пока.